Если что-то пошло не так, на прощанье нет сил улыбнуться, и, глотая обиды слова, ты дверь сердца запрешь на замок. Должен быть тот семейный очаг, дом, куда ты захочешь вернуться, где склонится твоя голова, приступая в смирении порог. Если сам себе стал ты враг, и глаза твои вспыхнули гневом, снова гордость зажала в тиски, все слова причиняют боль. У тебя есть семейный очаг под лазурным и чистым небом, там сердца, что любовью чисты, там спокойно горит огонь. И когда отступает мрак, и так стыдно назад обернуться, все же искренним будь до конца, не оправдывай свой провал. Там тебя ждет семейный очаг, то, куда ты обязан вернуться. Там глаза дорогого отца и слова: «Заходи, я ждал».